Ну, жили мы очень хорошо, с детьми жили, дети нас все время посещали. Жизнь была прекрасная, мы прожили прекрасную жизнь. Вот. Мы очень любили Мариуполь. Я родилась в этом Мариуполе, и всю жизнь я там жила. И сейчас я хочу, очень хочу вернуться в свой родной город Мариуполь. И там встретиться со всеми людьми, которыми, которых я знала, с которыми я работала, с которыми я жила там. И, в общем, все связано у меня с Мариуполем. 24 февраля утром мне, мы услышали большие разрывы. Мы не поняли, что это такое. А потом Поехал муж на это место, где откуда доносились, ну, больш... взрывы, и мы увидели, что недалеко от нас, через две улицы, был разбомблен дом. Значит, бомба попала прямо в середину дома. Мы просто ничего не могли этого понять. Он мне как раз сказал и говорит, это что-то ужасное. Все превратилось, все горит, все в пепел. Пострадали рядом дома за счет того, что произошла волна видно от этого дома. Не знаю, выезжала и скорая, выезжала, и мы просто не могли понять, что это такое. Откуда это и как? Кто это мог все сделать? Вот. Ну, скорая, конечно, забирала людей, но он просто не знал, кто был. Но люди просто спали и ничего не ожидали. И вот это вот такое вот случилось. И после этого, мы же уже все узнали, что уже начались выстрелы везде, вот, дети к нам приехали, вот, мы сильно переживали, начали прятаться в подвале, ну и все время следили за событиями, которые были. А потом мы успокоились, спрятались в подвал, и потом сын кинулся, папа, папа, а никто ничего не отвечает, он выскочил. И и, и не слышно ни его, невестка побежала за моим мужем, за моим сыном. И получилось так, что и ее долго нет. Затем она прибегает к подвалу и говорит, дочке моей внучки, ее дочка, говорит, девочка, дай, пожалуйста, какой-нибудь этот поясок или что-нибудь, надо перевязать, остановить кровь. А внучка и говорит, бабушка, она дала ей свой поясок у нее был. Она дала, и невестка убежала. А нам запретили подниматься. Я поняла, что что-то случилось. Я говорю, я пойду посмотрю. Дети меня за руки держали. Я начала кричать. Я поняла, что что-то случилось с моим мужем. Вот. А девочка, внучка говорит, бабушка, а я слышала, вот слышала, мы сидим в подвале, а я слышала, что рядом кто-то кричит, спасите, спасите. Вот. И через время пришла невестка, она меня успокоила и говорит, мама, все хорошо, все хорошо, не беспокойся. Но когда я глянула ее весь ее спортивный костюм, он был светлый, было видно, он был весь в крови, и она мне ничего не говорила, и мы сидели ждали, она нервничала, потому что везде шли обстрелы, нельзя было с подвала выходить, стреляли, она переживала за мужа, она, видно, она же знала, что случилось, вот, и пережраивает, нервничает. Я вижу, она сердится на меня, думаю, ну что сердиться? Но она просто переживала, я этого не понимала. Оказывается, получилось так, что они с сыном моим, моего мужа загрузили в Волгу. Они, говорят, шли обстрелы, и они его соседнего, его с улицы забросила в соседний двор. И это получается рядом с нашим подвалом. Поэтому внучка слышала его о спасении, что он просил. И они его начали тащить. Он мужчина высокий такой, ну, 90 килограмм где-то в нем было. И они мучаясь... Начали его вытаскивать. И невестка потом сказала, говорит, ⁇ Мама, ты знаешь, вот я верю в Бога ⁇ вообще они верят в Бога. Она говорит, вот как откуда ни возьмись, появилась женщина шла, никого же на улице не было. Шли такие обстрелы неимоверные. Она шла с сыном. Ну, сыну, может быть, говорит, лет 15-16. Такой крепкий мальчик. И они подошли и начали нам помогать. Вот скажите, разве нет Бога на свете? Вот я не денег они все вчетвером его тащили к машине. А у нас дом угловой, и, наверное, это ну, метров пятьдесят надо было его тащить. Трудно было, но они его перетаскивали. Перетаскивали через ворота, которые у соседа согнула вот, волной. И они его положили. Я потом у нее спросила, куда вы положили его машину, а как вы его положили на заднее сиденье, а как он мог поместиться туда. А невеска говорит, как мама, мы его положили, а доги сверху, как нитки. Вот так взяли на него и сложили. И мы, говорит, его повезли. Но для этого, говорит же, мой сын перевязал ему. Ну, правильную оказал помощь. Приезжает мой сын и говорит, мама, не волнуйся, с папой все хорошо. У него плохо с ногами. Ну, все хорошо. Врач сказал, что вовремя я оказал ему помощь. Вот, вовремя я все правильно остановил ему кровь. И теперь говорит это. Правда, пока я сидел, ждал, говорит, в операционной, ему отрезали ногу и вынесли ее вынесли его просто в полиэтиленовом мешке. А, говорит, а вторую ногу пытаются ему спасти. Ему поставили аппарат Елизарова вот, на вытяжке, и потом его ну, можно было уже посещать. Но мы, как это все случилось, мы ничего не соображая, когда вернулся сын, мы сели на машину, схватили документы, которые у нас, и самое необходимое было подготовлено. Мы это все взяли, сели в машину, лишняя невестка говорит, некуда брать, ничего, мама, не бери. И мы быстро мчались вот под этими всеми снарядами, вот, они же не прекращались, и мы уехали с дома, мы отпустили собаку, чтобы собака могла уйти, выпустили ее с вольера, выпустили ее на улицу, знали, как чувствовали, что мы больше никогда, ну, больше в это время военное мы не вернемся в свое жилье. Но выезда с Мариуполя не было. Все было перекрыто. Никаких не было коридоров. И мы поехали в драматический театр. Ну где? Мы подъехали туда, зашли, хотели там остановиться. Потом сын говорит, нет, поедем в другое место. Начали мы другое место искать, где же мы могли переночевать, пока мы найдем этот коридор. И мы поехали на завод Ильича, и там был детский приют. В детском приюте детей уже повывозили всех, а просто оставались люди, которые всех принимали, всех, кому нужно было жилье. Они все при принимали и мы тоже побыли там и решили остановиться. Потом, уже когда случилось, узнали, какое счастье как нас спасал Бог, как Он нам помогал. Вот. И мы все-таки, что мы там не остановились, в этом драматическом театре. Вот. И потом мы находились в приюте долго. Там были большие воронки, падали эти бомбы. Видели, как Погибали люди, сказали, там попало, это снаряд попал, убили женщину. Вот оттуда ребята просились к нам, мы уже нам э, предоставили школу. Я не знаю какой номер, но она рядом с этим приютом находилась. И мы все были в подвале. Нас было очень много, много было верующих людей. Вот там люди молились, просили о помощи Бога. Товарищ сказал нам, у которого который был старший среди нас, он говорит, что пришел и сказал, мне сказали наши люди верующие, что можно будет выехать из Мариуполя, если хотите кто, вам дается 15 минут, собирайтесь. И мы собрались 5 машин, вот, быстренько, половина вещей там, что было, мы пооставляли, взяли из, из того взятого необходимое, самое необходимое, и мы выехали, мы выехали, вот, и там мы потом пристроились, были еще люди, которые ехали, создалась колонна, и мы успели вернуться до военного этого часа, мы приехали в Бердянск, вот, мы добрались и успели, и в Бердянске уже просто там были знакомые, мы там смогли остановиться». Мы выезжали по мостику деревянному, там у нас законным двором был. Мы выехали, там грузовая машина не могла проехать, легковая машина могла. И мы по этому мосту ездили к моему мужу в больницу, приехали, он чувствовал себя 8 числа нормально. Ну как, поплакал немножко, понял, я его успокаивала, говорила, что все будет хорошо, ничего, одну ножку мы тебе вылечим, вот, ну, а другую протези, протезы поставим, мы, мы все сделаем, все будет хорошо, только держи, чтобы с тобой было все хорошо, вот. Мы оставили деньги, вот, оставили ему документы, вот, ну, и мы уехали. Буквально приехали мы потом уже к нему 10 числа. Но 10 марта, вот, знали, что, я знала, что муж лежит в коридоре. Ему в хирургии сделали операцию, а перевели в травматологию, но он лежал в коридоре. И когда мы приехали, мы были в шоке. Мы были в шоке. Он лежал, мы как кинулись с невесткой, я за одну руку, она за другую. Он был без сознания. Глаза у него были открытые кверху, он еле дышал. У него были синие руки. И я не знаю, почему. Говорят, что ему, видно, было сильно плохо. И люди, которые там уборщица или как ее взять, убирала, она говорит, он кричал. Ну и что, что он кричал? Значит, надо было какую-то помощь. Они его привязали к кровати. Он и так лежал в аппарате Елизарова, У него была гиря, там же Какая-то привязана, как это там оно сделано по медицине, я не знаю. Но они так перевязали ему руки, они были синие у него. Они отмирали у него. Вы понимаете, как можно было так перевязать? И, ну, людей не было, наверное, они смотрели за больными. Вот. И мы с невесткой, она одну руку, я другую. Мы развязали, и мы стали массировать все эти руки. Мы подняли шум, мы собрали всех врачей. Ему сделали все необходимое и капельницы поставили, и уколы, и давление померили, и пришел и невропатолог и все, Приш... даже э, пришел врач, но ну, он видно пришел на смену или как. Он говорит: я хирург, я ему отрезал ногу, я ему сделал все, как положено, я ему сделал все хорошо, все будет хорошо. И э, э, сын. Как бы мне он потом сказал, мама, сказали, что он умрет, потому что у него пошел отек легких. И когда мы были в Бердянске уже, прошло уже сколько времени, мы были 10 дней в Мариуполе, потом мы в Бердянске были 10 дней, и вдруг моему сыну звонит друг из Днепропетровска и говорит ему о папе. А он говорит, да папы ж нету. Он говорит, как папы нету? Ваш папа живой. Я как услышала это, но ну, телефон же он такой, сейчас что слышно, да, когда вот сын сидит рядом, слышно разговор. Я взяла трубку Леша Милый, пожалуйста, позвони, узнай узнаю своей мамы. А мама у него там в больнице. Она тоже с Мариуполем, но она не уезжала. Она в Мариуполе оказывала помощь всем больным. И это и на операции она была, и мы ее попросили присматривать за папой. И он говорит: да он живой, ну хорошо, я узнаю. Я говорю, как можно быстрее. И на следующий день он позвонил и говорит: что ваш папа живой, что Валентин Васильевич живой. Я говорю, ну как же так? И он там без документов, ой, как хорошо. А здесь, как раз, находясь, мы начали узнавать, что начали давать списки списки вот, тех людей, которых эвакуируют с Мариуполя. И это в списках мы потом уже находим, что в списках находится и мой муж. Но эвакуации еще не было, а просто я не знаю, откуда брали информацию тех людей, которые в Мариуполе. И мы узнали, что он, знали, что вот это он живой, и потом мы думаем, ну когда же будут его эвакуация будет, везли его утром мы звоним, а уже говорят мы уже в Донецке, то есть без именно они его перевезли в Донецк, там в госпиталь его положили и вот это его там лечили, потом перевезли его на Симашко где-то в больницу, потому что в той госпитале э, на генераторах ему не не хотели делать, потому что могли бы там как-то я не знаю это опасались врачи. Говорят, что на генитатор операцию не будем делать. А на Семашке сделали, ему отрезали вторую ногу. И потом он недолго прожил. И, конечно, он умер. 11 мая он умер. Хотя я все время, это время находилась в Днепропетровске. Я, я нашла уже и клинику, где ему сделают протезы, сделают протезы бесплатные. Ему об этом даже сказала. И говорю, я тебя сюда в Днепропетровск обязательно заберу, обязательно. Я искала через перевозчиков, я думала его забрать, но мне сказали, надо, чтобы он сидел, надо его сопровождать. Поэтому вот это тянулось время, поэтому я не выезжала к нему в Донецк. То есть я потеряла такого прекрасного человека, вот и я все время не знаю, как это могло случиться, как это вот так вот так жизнь сложилась, живу на квартире здесь одна в Киеве вот. и все время мечтаю, чтобы все было хорошо, чтобы Украина победила и что вернуться именно в Мариуполь, именно вернуться домой. Вот, как бы оно ни было.